Ребята, всем привет! Наш второй день пребывания в Праге начинается, продолжается. Так, сегодняшний наш день мы хотим начать с плотного завтрака. Мы выспались, хорошо так отдохнули, вчера нагулялись, до свежего воздуха надышались. Мы так спали сегодня, я так дома не сплю, как мы спали здесь. Ну и так как мы без детей, у нас еды дома совершенно нет. У нас кроме кофе, минеральной воды ничего не было, да, Дима? Поэтому мы хотим сейчас позавтракать и с силами отправляться в город, гулять, смотреть достопримечательности. Остаемся с нами, лайк ставим и смотрим. Так, ребятушки, нашли там, где мы хорошо смогли позавтракать, цены нам понравились, мы крепко с Димой подкрепились, вышли на улицу и поднялся такой ветер, вам просто не передать, нас просто сносит с ног. Но мы не захотели возвращаться с Димой домой. Мы зашли с ним в магазин, купили Диме шапочку, потому что мы боимся, что у нас ушки проветрятся. Ветер холодный, солнце, да, греет сильно. Да, я себе купила. Ветер такой, глаза слезятся, открыть невозможно. Ну, мы же ведь сегодня запланировали с вами очень много гулять. Конечно, нам стало обидно, что такой поднялся ветер. А на улице тепло, кстати, на улице 16 градусов тепла. Но вот почему-то поднялся вот такой сумасшедший ветер. Хотя, я говорю, мы все взяли. И такую повязка у меня есть дома. Там лежит, где мы остановились. И шапка у нас есть, и шарф у нас есть. У нас все есть. Ну, просто было так тепло, и мы даже не ожидали. Я не знаю, тебя слышно вообще? Почему меня должно быть не слышно? Ну, пойдем дальше смотреть. Так я Диме говорю, может быть, за то, что мы купили с тобой шапки, и сейчас и ветер прекратится. Может, так будет? Так, ну, как и в каждом туристическом городе, можно нарисовать свой портрет. Раньше мы рисовали, да, Дима? Карикатур раньше нам интересно было. И в Испании мы были, и в Италии. У нас столько этих карикатур, так что мы теперь уже этим не занимаемся. Уже лежат, пылятся, да. Так, а ну-ка. Ну, мы вообще сегодня еще планировали прокатиться на корабле. Такой сделать круг. Ну, посмотрим мы, что у нас получится, как с ветром будут обстоять дела. Шапки есть? Ну, шапки есть, это уже самое главное, да. Несмотря на время года, несмотря на погоду, туристов, конечно, на Карловом мосту очень много. Он доплывает, разворачивается и все, потому что дальше-то не может плыть. Что это, паром, здесь да? Паром, вон корабль, он же получается и обратно. Ну, это вот такой маршрут. А вот, смотри, Дима, это что такое? Это что, да? Сейчас корабль, видимо, лучше на бревна налетит, чем на стену. Там и на другой стороне, да? Столько много экскурсий. Вот люди, которые с флажками, это они проводят экскурсии.
Можно потихоньку подойти и послушать. Да. Сувениры. Пердельники. Ага. Там был этот бутик один. Там только вот эти утки. Только утки. Где? Сзади нас? А я это вспомнил, мы где вчера болвана кушали. Ага. И здесь вообще везде, короче, в Праге этот Швейк, солдат этот. Я вспомнил, я в детстве читал книжку про, как он называется, про эти приключения бравого солдата Швейка. Он и был болваном, поэтому ресторан назывался «Болван». Ну да, это Болван. уже мы пока там кушали с Димой, Да, сидели, ну, Дима говорит, Швейк, ё-моё, я это же солдат вспомнил, этот. говорит, да, что ты читал. Или ты кино смотрел? А кино, мне кажется, тоже есть. Нет, я книжку читал в Ты детстве. книжку читал? Да. Ага. Я книжки читал в детстве. Ты советский гражданин. Так, ну что тут, сувениры, давай смотреть, что продают интересного. Каннабис опять. Опять? И дворик турецкий или какой там. Вон тебе рулька. А, кстати, не понравилось, да, Дима, тебе вчера рулька? Нет, мне не понравилось. Диме не Мюнхен понравилось. намного лучше, вкуснее была. Да. Мне кажется, здесь она, во-первых, была в 2 раза больше, и поэтому, мне кажется, ее отваривали, а потом это, ну, как грилили. Мы дома делали просто, допустим, в духовке, да, ну, то есть, возможно, рульку сделать просто на гриле, не надо ее отваривать. И тем она, и привкус этот остался не хороший. Ну, в общем, Димон вчера остался не очень доволен рулькой. То есть но... я сравнивал 2 вещи, мюнхенскую и пражскую. Да. Мюнхен тебе Мюнхен, понимаешь. остался И по фаворит. цене, кстати, тоже. И по цене в Мюнхене, я говорю, в сердце Мюнхена мы 27 сидели. евро я вчера заплатил. 27, а там мы... Ну, 22. 22? По-моему. 22. Ну, не дороже. Ну да, 22, 23, да, 22 с Еще и копейками. миткнудель, да? эти Еще у тебя было там кнодель, да, а здесь а здесь не нет. было. Просто салатика немножко В дали. общем, так как они приготавливают, а это же была чисто чешская кухня. Ну, с другой стороны, не надо все сравнивать. Может быть, в каком-то другом месте по-другому будут Я так готовить. понимаю, они отваривают. А отваривать это совершенно другое. Не в собственном соку, Нет, да, конечно. но как тушится, варится, парится. Да. Тушится, да. Макдональдс на всех углах. Эти кроты, эти мультики тоже. Ну, это тоже советский мультик. Вот, Это честно, мультик, Нет, просто да, его у нас показывают. в Советском Союзе его показывали. Да. Вот этот крот везде. И он кучу денег стоит. Вот за какой-то там, Да. не видно отсюда, но мы видели там 7,5 тысяч один, вот такой побольше. Большой, да? Да. Так, шапки мы пока свои не снимаем. Здесь как бы ветер затих, потому что высотные здания и ветер затих. А вообще ветер сегодня такой неудачный. Сейчас сфоткаю с собой. Да, вот так вот. Как будто вы в этом, как в Риме были. С иммобилием. Nevím, jak druhá skupina, si aby oni nechtěli. Нету Кстати, цен, да, очень ничего. много магазинов, где продают хрусталь, чешское стекло, да? Это же Богемское. знаменито у нас было. Богемское. В каждом серванте стояло. И, кстати, очень много матрешек. Очень много. Идем дальше. А, вот, смотри, еще какая витрина. Зеленые, синие, Классные красные. стаканчики, да. Ну, у меня вот и синяя дома есть, и зеленая. У меня есть. Чешские? Ну, в смысле, чешские? Да, одну вазу дорогую мне мама привозила с Казахстана. Они там покупали. Она была что-то прям очень дорогая ваза. Одна у меня ваза синяя с Москвы. Ну, я думаю, что это все оригинальное стекло чешское. Это делали, тоже в Советском Союзе, тоже делалось всё. Не, ну у меня уже она не Подвижки, да. советская, у меня уже вот оно как современное. Вон курс 23,50. Где? Ну, это что немножко, это считай, блин, 80 этих, то есть 0,0. 100 евро,
2300. 80-х, да, ниже, чем настоящий курс. Ну, это понятно. Ну да, но чтобы понимать, я говорю, 100 евро, 2300 крон. Вот так мы меняли. В общем, ребята, идем мы с Димой по такой красивой улице и заметили вот такое красивое кафе. Оно получается на улице, но под мостом. И мы раз прям так с дороги, здесь был столик свободный, мы так раз сразу нырнули сюда, сели и сидим такие. А теперь мы смотрим, что с той стороны стоит очередь, и она очень длинная, это очередь. И их, получается, место освобождается, и... И получается, мы с тобой такие деловые, но никто этого не заметил. Мы так раз, Дима, аккуратненько присели, да? А там очередь, мы бы там сейчас стояли. Вот, ну хоть в чем-то нам повезло. И здесь ветра нету. Мы хотели на другой стороне, да, сесть с тобой сначала в кафе. Но там все равно как ветер, да, вот на той стороне мы хотели сесть. А здесь под мостом ветра нету, классно. Тут уже Дима посмотрел меню, рулька, тут тоже все продается, но мы пока еще позавтракали, мы еще не хотим кушать крепко. Я вчера наелся, даже не доел. Дима вчера не доел, ему не сильно понравилось, и здесь тоже такое колоритное место, и цены, кстати, дешевле, чем вчера мы сидели. Так, мы заказали по бокалу пива. Сколько? 49 крон бокал пива? Подожди. Стоит 49 крон. Это сколько-то? Меньше 2 евро, что ли? 19 швайн. Да, вчера мы в городе по бокалу пива заказали, 6 евро заплатили за бокал. Здесь 2 евро. И Хакса вчера твоя 26 стоила, здесь 19. Ну, понятно. Это надо ходить, бродить и смотреть, где какие цены. А очередь там стоит дальше. Так, ребята, ну вот посидели мы в этой таверне, запоминайте название. Местечко зачетное, да, Дима? Да. Нам здесь очень понравилось, как насчет старины, как насчет обслуживания и приятные цены. Вообще приятно. Да, вообще 49 крон бокал пива. 2,50. 2,30. 2,30. Да, то есть сидели мы очень прекрасно, наблюдали. Несмотря на то, что здесь было прохладно, мы все равно не согласились садиться внутри, хотя мы тоже зашли. Там очень все старинное. И, кстати, это ресторан с 1665 года и название... Нет, я думаю, ресторан, короче, в 1615 году даже. Да, вот с 1665 года он не меняет свое название. Вообще заложили этот ресторан в 9 веке, в 615 он был там таким, а именно вот в 1665 году он не меняет свое название. Вы можете себе представить? Обалденно. Так, а мы куда, Дима, мы направляемся? Туда, к этому. Мы направляемся Николая, собору Святого Николая. Сейчас наверх, надо туда. Мы немного отдохнули, посидели, выдохнули и идем в собор, да? Да. Минут 15 там идти сейчас. Вот все здесь вот в таких красивых кафе. Ветер как будто... А смотри, Дима, а здесь это не вообще классно придумали. Здесь вообще тепло. Обалденно. Ну, это тоже очень старинное. Обалденно. 1925-го? Ну да. Ну, она, наверное, не меняет свое название с 25-го года, потому что это все построено как бы целиком. Это, конечно, старое намного. Нет, нет. А потом надо переходить. Пойдем. Да? Ну давай. А, ну вот и давай мы с тобой с этой стороны снимем. Да. Чё? Фу, так, ресторан по 3 золотых звезд, короче, или звезд. Ну, наверное, звезд, наверное, переводится. Ну да, как будто бы такой язык, что-то схожим, как будто бы с русским, да. Ну и в то же время не схожий совершенно, да, Дима? Да, вообще нет. Есть, да, какие-то слова.
100-200 которые там мы что. бы никогда не употребляли. Но мы Здравствуйте. Завтра и позавтра, позавтра и можно нигде. А Спасибо. это специальная карта только про красивую девочку. Ну, как вы. спасибо большое вам. Большое спасибо. Спасибо. Красивый день, до свидания. Да. Нам комплименты всегда поднимают настроение, да, Дима? Ага. Так, ну все, идем. Ну, вот такая лестница впереди нас. Сейчас нам ее придется преодолеть. Но она очень длинная. Че, Дим, шафаем лестницу с тобой? Вообще легко и просто. Пока мы будем подниматься по этой длинной лестнице, вы нам класс. Вы нам поставьте класс и подпишитесь. Так, ну преодолели мы эту лестницу. И посмотрите, какая панорама перед нами. Вся Прага как на ладони. Посмотрите, какая красота. Этому собору еще Святого Николая. Это мы все только по пути. Там идти надо. Мы это все пока по пути. Я не знаю, в каждом городе сосредоточены какие-то достопримечательности. Здесь много, да? Но именно как в Праге, ты где бы ни шел, то ли там супермаркет или еще что-то, там достопримечательности просто везде. Я, конечно, в восторге. Я пытаюсь найти. Ты думаешь, его будет видно? Я вижу его. Вот прямо. Вот так вот. Вот. Угол делай. Угол делай. Вот он. Танцующий дом. Сейчас. Да, вон, да. Да? Я ищу там просто, а он здесь, так это не так далеко. Видишь, Дим, я 2 дня в Праге у тебя. Уже ориентируюсь как родная. Так. Ну мы идем дальше. Ну вот мы и пришли, да? Вот мы и пришли. А тут rechts. Вход там, security был. Я думала, вход платный. Нет? Святой Петриус. Нет, ребята, вход бесплатный. Заходи, пожалуйста. Нет, ну внутрь можно. Наслаждайся и смотри. Ну, он намного меньше, чем Ульма или Кёльнский. Ну, сейчас мы Но тут зайдем. манера та же самая, готическая, да? Ну да, да. Прям здесь все было. Огромное здание. Блин, здесь так концерт провести какой-нибудь, Депеш Мод. Вау! Акустика, да, будет хорошая? Ну, конечно. И светомузыку можно хорошо на этих зданиях. Да-да, она, получается, музыка не выходит, получается. Кстати, на Никому не мешает. днях в Праге давал концерт Моргенштерн. Да, вот буквально 2-3 дня назад. Я же за его туром наблюдаю. Сейчас 6 ноября он в Мюнхен приедет к нам. Но я не нашла партнера, кто бы сходил со мной на концерт Моргенштерна. Дима сказал нет. Артур сказал, мама, не мое. В общем, все мне отказали. Сестра моя тоже сказала нет. Так что мы... Борис нормально говорил. Борис тоже сказал, не хочет. Я всех спросила. Со мной никто не захотел. В смысле, вы что, в Прагу поехали? В Мюнхене 6 ноября. В Штутгарте он уже был, сейчас в Мюнхен. Обалдеть, смотрите. Да, сразу, естественно, надо будет выключать камеру, будем фотографироваться. Сейчас будем фотографироваться. Сейчас для вас немного снимем. Очень красиво. Так, сейчас мы хотим этот собор немножко обойти. Это все мы еще находимся вот в одном месте. Получается, обходя этот собор,
вокруг него вот такие паласты, да? Это очень красиво. Я очень счастлива, что мы приехали сюда. Нам очень понравилось. Здесь очень красиво, да, Дима? Да, да. На каждом углу, да, что-то посмотреть можно. Прям вот такого нет в Европе. Ну окей, в Германию разбомбили хорошенько, да. Ага. Ну здесь прям на каждом углу, да, вот такие. Ну такие нет, конечно, ну, в 5 раз меньше, но на каждом углу. Очень красиво. Да. Это вот именно та сторона, фронт, эта сторона, которую мы видим с Сарова города, получается. Да, получается, он так высоко стоит, да, что когда мы в городе внизу, и он так стоит на вершине, мы его когда вчера увидели, я Диме говорю, нам обязательно надо туда подняться. Вот мы уже сколько в городе пока поднимались, и потом вот последняя была вот эта большая лестница, несмотря на то, что сегодня такой ветер. О, без шапок, конечно, мы вообще бы это не смогли сделать. Да. Вот отсюда тебе лучше будет видно, так объемнее, знаешь. Чем дальше стоишь, тем лучше. Ну, Ульмский, конечно, что и говорить, в 2,5 раза выше. Но Ульмский собор, он самый высокий в Европе, и у нас нету столько туристов. В мире, получается. Да, у нас нету столько туристов в Ульме, сколько туристов здесь, в Праге. Это я вот зашел вниз, в туалет сходить, вот так вот у них, вот тут, и вот куда ни спустишься, везде вот такие катакомбы, это что такое, там можно сидеть, что ли, я не пойму. Тоже пиво пить, ну да, здесь бильярдный стол, и куда мы не зайдем, везде вот так вот. Прикольно вообще, ну Прага вообще, конечно, классно, красота. Да, здесь ничего, а вот эти стены, куль, все куль. Ай. Так, подходим мы опять к Карловому мосту. Ну, немножко так пройдемся вдоль магазинов. Покажем вам магазинчики. Цены не буду показывать, потому что я пока переведу. Я вчера переводилась, что на больше, на 10 евро больше заплатила, чем нужно было. Так что я вам цены переводила. Да, сегодня Дима мне вчера сказал, все, кошелек забираю. Ну ладно бы я переплатила, это я ему чаевые столько оставила. Это ты чаевые не оставила, да? Я хотела 3 евро, получилось. Таня говорит, окей, пусть он вспоминает нас с это. Я говорю, ничего страшного. С позитивом, да. В следующий раз, может, сейчас был мимо. А он еще все такой, спасибо, спасибо, да, спасибо. И он что-то не знаю. И прям так это, я не пойму, я Диме говорю, я ему 3 евро только дала, что такого? А потом мы уже спать легли, Дима начал считать, что мы ему не 3 дали, ну, да, в принципе, а 13. Это еще в рамках. Да. Кожаные изделия, шубки, не знаю, натуральные, не натуральные. Ну, пахнет, кстати, натуральным. Пахнет мехом, пахнет кожей. Наверное, натуральная. И туда наверх, смотри. И туда наверх. Так, ну пойдем обратно на Карлов. Так, ну что, Дим, какие у нас с тобой планы? Ну, сейчас пойдем в этот. Мы вчера по темноте пришли на вот этот главный маркет. Извини, я тебя перебью. Про этот магазин удочек? Удочек ты говорил. Да? Ну вот когда мы сюда шли, ты говоришь, там был магазин, только их типа собирают. Уточки. Их же определенное количество, и они, видимо, здесь все есть. Ну, если нет, можно, видимо, заказать. Их же собирают люди. Именно как коллекцию, да, делают? Да. Там тоже, наверное, есть именно как каждый сезон, там, или каждый год новая коллекция. Ну, что-то я понимаю, что ты говоришь. Да. Извини, я тебя перебила. Мы на Марктпляц, мы вчера в темноте там были. Угу. Ну вот давай, наверное, успеем дойти до него. Еще по светлу, ну, блин, уже солнце заходит. Солнце опять заходит, вот только сейчас чуть-чуть после 4. Ну, все-таки на лодке мы не рискнули тогда, когда мы хотели, то есть нам, как позволяло время, был сильный ветер. Чуть голова не отвалилась. Да, мы уже купили, я говорю, вот эти шапочки, мы уже, нам пофигу, на кого мы похожи, но нам главное в тепле. Не получилось нам сегодня прокатиться на кораблике, но мы не жалеем, мы, считай, поднялись на... На кораблике ты все равно этого не увидишь, то, что внутри города, да? Ну, не знаю, тоже увидишь свое. Очень оригинально. Очень оригинально. Так, вот, получается, мы
Ну опять на мост идем, да. Идем на мост. Ну вот на камеру не будем выключать. Река, как называется, Владская или как она? Она впадает, по-моему, в Эльбу или наоборот вытекает с Эльбы. И, кстати, здесь столько много музеев. Музей пива, музей... Он весь музей. Музей, чего мы вчера заходили? Секс-машины. Секс-машин музей, да? Музей Праги. Мы сколько вот не идем, музей. Очень много здесь музеев. И вот еще один очередной. Так, музей Карла Семана. Как это первое значит такое? Ну это же это, Дима, дирижабль. А смотри, и сразу же на лодке можно там, видишь, Ботрекс. На лодке может туда пройти. Ну пойдемте дальше. Ну и через мост будем плавать. Так, мы пока дойдем опять. Темно, да? Сейчас пока этот мост перейдешь. Кстати, по-немецки она называется Мольдау. Река. Через Прагу она 30 километров. То есть получается, я помню, мы в Берлине ехали там со Шпандау в Марсан, и с Марсана в Шпандау на машине 60 километров мы намотали. То есть это даже не конец города был, не начало. Я просто сравниваю расстояние. Река вот эта Мольдау, 30 километров. Он как бы до Украины. Он меньше, намного дальше. Ну, население, естественно, тоже меньше. Почти в 3 раза, да? Чуть ты про Берлин вспомнил? Нет, просто сравнение. Да, его можно с многим чем сравнить. Но вот эти вот достопримечательности, здесь, наверное, в 5 раз больше. Ну да, я и Диме Сало говорю, в Мюнхен такой красивый. Знаю, как бы. Берлин, ну нету столько туристов. Берлин. Сколько здесь туристов, ну это просто. Туристов очень много. Да. Так, ну русскую речь, кстати, я слышу не так много. Кольцо не брался. On a que j'ai rabouché mon maillot. Ah bon. Normal. Сегодня мы дошли при свете. Да? Ну и то мы с тобой газ Баган. такой дали, Да. чтобы успеть прийти сюда, пока еще солнышко не окончательно село. Окошко классное. Видишь? Ну почему он с топором таким? Вижу, да. А, ну да, Хэллоуин же. Через 2 дня Хэллоуин, да. Выше камеру подними, спроси, сколько людей. Людей очень много. Мы пойдем здесь к краю. Да, надо обхватить всю площадь. Посмотреть, да. Ребята, кто еще не был в Праге, пакуйте свои чемоданы. Я жалею, что мы так долго сюда собирались. Пакуйте чемоданы и езжайте в Прагу. Det är 650 meter dit. Ska vi gå ner dit? Так. Так, ну маленькая вот это просто турм, да, такой. Видим, да, что идет. Сейчас это Ну вот это классно, красиво, конечно. очень. Да, конечно, классно. Это классно. Так, а на этой ноте мы будем с вами прощаться.
Нагулялись мы сегодня хорошенько, устали, да? Да. Сейчас мы найдем себе местечко, где мы поужинаем и уже пойдем отдыхать. Всем большое спасибо, кто оставался с нами. Подписываемся, ставим лайки, будем дальше ездить, путешествовать. До новых встреч, пока-пока.